Весна давно вступила в свои права. Мэрия столицы готовится приступить к работам по строительству тротуаров, газонов и большого количества цветочных клумб, которые должны украсить облик уланбатера. Самое главное, говорят специалисты, закрепить за конкретным лицом работу по уходу за зелеными насаждениями. Кроме посадки деревьев и растений, очень важно грамотно за ними ухаживать. Для выполнения этой работы в бюджет префектур заложено 685 миллионов тубриков. Уход за зелеными насаждениями будут выполнять компании по благоустройству каждой префектуры. Кроме того, нами заключены договоры о сотрудничестве с негосударственными компаниями. Некоторые невзрачные уголки столицы можно улучшить, создав лужайки и посадив цветы. В этом году планируется озеленить участки автомагистрали и площадей районов Тазганы Авом, некоторые территории префектур Сангина Хайрхан, Чингалтей. По итогам прошлого года самая результативная работа была проведена в префектуре Баинзурху. Администрация районом не собирается останавливаться на достигнутом. Готовится обновить клуб Жанжин, разбить сквер имени Сухобатора. В 2011 году на границе территории между дистриктами мы установили большую статую, идея которой взята из знаменитой буддийской притчи о четырех животных мира. Кроме того, в 18-м слева от дворца борьбы, построили образцовый дворик. Его уют оценили и дети, и взрослые. Еще в прошлом году началось строительство спортивного комплекса для занятий плаванием. Скоро комплекс будет сдан в эксплуатацию. Городские власти в этом году планируют посадить тысячу деревьев, 37 тысяч кустарников, а также засадить 93 тысячи квадратных метров лужаек. Крупные работы намечены и в национальном парке. В преображении города большую роль играют компании предприятия, которые должны обеспечить достойный внешний вид своей прилегающей территории. Как отметили в администрации, облик столицы, несмотря на старания мэрии и специалистов, должен поддерживаться и самими горожанами. Денсма Адганбат, Аист, Монголия.